Вполне хорошего настроения, а также смарт-новостей Сани Лавика, стартап-шоу 2.30 и дальше. Сколько британских кошек на данный момент уже имеют свои аккаунты в Facebook? Сколько будут коштовать и стать с пражним серфером? Где лучше всего покорять волны на доске? Об этом будем говорить с нашим гостем прямо сейчас. Идея X у Росполи принимаются идеи стосовно того, как сделать молодь здоровейшую и активнейшую. Для нашего гостя спорт не только захопление, а еще и джерело прибутку. Серафім Романов, засновник проекту surf.in.ua. Це онлайн-спільнота як для серферів, так і для тих, хто тільки мріє стати на серф. Тут діляться порадами у виборі спорядження і організовують мандрівки до місць із найвищими хвилями у світі. Привіт серафім! Привіт, Привіт, Лавіка, Привіт, Саша. Привіт, з чого починалось твоє хобі? Розкажи, будь ласка. Ой, моє хобі почалось. Давно, наверное, лет 20, это с выхода фильма Breakpoint, Point Break а -а. на гребне волны. Да, Раньше да, был да. маленьким, но я влюбился в серфинг и подумал, вырос то, наверное, когда-нибудь займусь этим делом. Прошло какое-то время, я закончил школу, закончил институт, начал работать, прошло 5 лет после института, а я все не занимался своим любимым делом. И только иногда всплывали картинки в интернете, я думал... Классно. Круто кому-то, Слушай, почему да? ты пришел в студию без доски? Где дошка. Как ты докажешь, что ты справедливый серфер? <с> а, вы знаете, а, я просто не беру с собой, не покупаю доску, потому что смысла в этом нет. Во-первых, нужно платить за транспортировку в самолете. А -а -а. Во-вторых, она может сломаться. в третьих намного дешевле и бюджетнее просто взять ее на прокат. Во сколько лет впервые стал на доску? А, впервые стал на доску я три года назад. <свист> причем это произошло случайно, я все мечтал, как я уже говорил, но, ну, видимо, лень или что-то меня Я же можно встать на дошку. мне, Ой, я тут на дошку ряду это. Примерно так и было, да. Мне подружка написала, говорит, а поехали в Португалию на серфинг. А у меня серфинг как тег какой-то сразу. Ту-ту-ту. Серфинг? Ну, это же дорого, и куда можно поехать, потому что океана рядом нет, это нужно куда-то ехать в Австралию или на Гавайи стереотип дурацкий, он у меня в голове он постоянно про то, был, я, да. что это стоит каких-то бешеных денег. Как оказалось, все это довольно бюджетно. Две недели вместе с перелетом, с обучением, с арендой до доски стоило на менее тысячи евро. Что доводится на очку пройти? Например, мы а... я раптом наступлю на дошку. Самые большие проблемы, это не проблемы. Это должен был быть развит физически, это плавание. Ну, хотя а -а -а. бы уметь плавать. Я советую всем перед поездкой за месяц хотя бы два раза в неделю ходить в бассейн, проплывать по километру-полтора. Только кролем. С ускорениями, причем можно ускориться. Например, 50 метров вылез, сделал 10 отжиманий. Клево. И опять. Потому что будет намного легче в океане. Пока другие будут лежать на доске, отдыхать, ты уже сможешь ловить следующую волну. Слушай, это да, обысково треба привязывать дошку до ног. Когда-то серферы плавали без этого лиш, называется лиш на английском. На русский, mm -hmm. наверное, веревка. Mm -hmm. Раньше серферы плавали без нее, но как только ты падаешь с доски, волной ее тут же относит к берегу. Тебе приходилось выходить на берег, доставать mm -hmm. доску и идти обратно. А тем более, если еще берег каменный, то она могла разбиться. Чем можно отбиться от акулы доской? Про это мы узнаем дальше, потому что сейчас мы выходим на улицу. И вот этот пятничный день для того, чтобы запытать, кто в Киеве занимается серфингом, кто уже стоял на доске. Привет! Что ты знаешь про серфинг? Дёрфинг. американский вид спорта. Это очень круто. Где ребята так красиво катаются на волнах? У них красивое тело, у них большая выносливость. Изящно используя свои деревянные доски. Ты сам практиковал? Э, не, никого не пробовал. Никогда не занимался. Все завязано на финансовых проблемах. На Черном море ли выдох. У нас в стране просто это не популярный. Чтобы ездить за кордон. Как думаешь, это спорт или как метод получения адреналина? Любой спорт ⁇ это получение адреналина. Это стиль жизни, я думаю, больше. Это хобби. Адреналин, конечно, там тоже присутствует, это сто процентов. Это очень интересно. Конечно, все мечтают, серфить или не серфить. Этот вопрос даже не стоит у людей. А вот стоит вопрос только, как заработать на то, чтобы это сделать профессионально, где найти equipment и где в Киеве покататься на волнах. Вообще есть ли места такие. О -о -о. Но сначала давай повернемся до наших акул. У Португалии есть еще такая небезпечная. А в Португалии акул нет, потому что вода холодная, они просто не любят. Сколько стоит взяты и приняты участие уйти из права, самое будет серфером, а больше брать уроки. У нас есть сейчас тур в Португалии. мы организуем в октябре. Те же самые две недели обучения, гидрокостюмы, доска, проживания перелет. Это все менее тысячи евро. Это за две недели. Это дешевле, чем поехать в Турцию на неделю или в Египет. да? Да, это моя организация. Лайф, у нас Надеюсь. <с> к сожалению, <с> со скидками у нас проблема, потому что мы все делаем в предел к себестоимости. Мы, uh -huh. мы же понимаем серферов. Uh -huh. Серферы такие же люди, как мы, то есть мы не хотим переплачивать. Мы ага, а на чем ищем вот более бюджетные заработали? варианты. А, зарабатываем мы только на благодарности от лагеря, который нам... Mm -hmm. дает лагерь за то, что мы привели людей. Mm -hmm. А скажи, есть ли какие-нибудь определенные возрастные категории для того, чтобы заниматься серфингом? На самом деле никаких ограничений заниматься серфингом, ну разве что дети, наверное, там от 6 лет, грубо говоря. Я видел. Нас, к... Вот такую девочку, которая серфит лучше, чем все, кто были на лайнапе. Лайнап это место, откуда ты начинаешь mm -hmm. ловить волны. Uh -huh. И все-таки, о, да, поплыли отсюда. Не хотим позориться у нас на самом Любим. деле еще ровно через час будет встреча с тобой, а пока мы будем желать будем И будем всем... у тебя запытывать, какой высоты хвилю ты сдолав. Это с часом, 55 хвилин, а что там? Кто -то, как -то... А сейчас у нас а, сколько британских кошек а, имеют свои аккаунты в Facebook, дождитесь, пожалуйста, мы вам об этом расскажем. Также лайфхаки касательно того, как стать действительно крутым серфером вообще, где кататься и как быть на гребне волны в прямом и в переносном смысле этого слова. Будьте с нами на гребне гребни волны успеха и смарт-технологий. Стартап-шоу ждет вас.